Ух, дождем как запахло. И тротилом. С песком смешно. Варфоломей Продакшн представляет по заказу хранителя парка кинокомпании и любимого клуба Камрад Павлоград. Со мной сегодня чудесная компания. Приехали с Борисполя, многие знают. Все, будут интересные находочки, всем покажем. Юрчик он бродит. У меня первая находочка. Медная трючка, закрывучка якась была. Крепление было. Вот такая медная штучка. Ну, начало есть чикс. я какую-то пульку нашел. А? а она просверла нас сверху. То есть брелочка себе робил. И пулька такая, как с револьвера. Вот такие дела. Начало есть. Вперед из песни. Камрад Павлоград. Тарасик выкопал монетку советскую. А у меня, как всегда, конструктор для сельгосптехники. Ну вот так вот. Чуем. Юра а, так, там что-то надыбал. А я надыбал залишки вил. Старые вила были. О, Юрка коса, уже попалась. <laughs> вот так вот. Сбираем сельхозоборудование. Чуем. Вот ямочка, котлован. А вот штучка-дрючка. Чтобы вы понимали, блин. Как вам? Фух. Ну все. Соберу трактор, поеду в поле. Жердяйская раз помог мне выдернуть. Так бы я хер выдернул его. Но металлолом берем. Икс. И снова котлован. И дед. По-моему, со мной злые шутки играют. Один металлолом. Палец какой. Юрасик, Вовчик вам привет придав, написал. Ха -ха. вам тоже привет. Фух, вот там Татьяна десь сидит в холодочку. А мы с Юриком гоняем по целой красоте. Камера от Павла привет. Юрочка что-то нашел, пока к всяким ушел с металлоломом. Юра разрешил мне поднять. Вот он, кругляшочек. Манитосик. Опа. Магнитосик. А монетосик с гербом СССР. Похоже. Да, что-то такое. Радянчина какая-то. Так, ну что, Юрчик, буду чистить, у тебя жидкость... А, да, что-то на герб прорисовывается. Ее раз и кужитка спидигнали, камрад. Леха, привет! Выручив друга, теперь мы будем монетки чистить. Вот так вот. Вот. У него уже друга, мы начинаем одни. Чикс. Прогулялись мы туда, до посадочки, назад. Вот колесница Юрца. чик чик, -чик. Павлоград. Родные ваши номера. Чик. Все по-людски. А тут приходим мы с Юрчиком Приходим. Ставим приборчики. Ммм, аромат дыма какого-то идет. Подходим ближе. Тут скатерть самобранка, блин. Капец. Вот это да. А тут у нас вообще прелесть. Смотрите. Юрина хозяйка. У речки умудрилась развести полевую кухню. Да, чтобы сразу, если шу, <laughs> Все заметили. Женщина продумана, опасно. Так что вот так вот мы погуляли. А поедем дальше гулять. Места позволяют. Смотрите, это пряжка с ремня. Киевская Русь, как вам? Такой чик, ремень, чик. Нормальная пряха. Блин, ярмо, блин. Чикс. У Юрца золото. Золотая монета залипу. А как камушки красиво, а? Ох, и Юрчик, повезло ему, золотую монету нашел. <говорит> Украинскую. <говорит> так, мы передислоцировались на другое место. Сейчас тут проверим. Это то место, где я показывал хрест каменный стоит. Жене священника. Чикс. Смотрите, смотрите. Нюхает, нюхает, нюхает. Нюхает. Юрка советиков уже жмене может почти. А у меня вот одна монеточка, Юрка пришел смотреть, а у меня вот какая. Сейчас польская литовская походу. Да, да, польская. Вот она, иварасик. Я говорю, найду что-то. Чикс. Юрчик начал перенимать опыт. Посмотрите. Это походу было вот так. Вот, вот так вот. И к нему еще шла вот такая штучка-дрючка. А? Комрады, как Ого, тут еще какая-то нитка или что это? Провод идет. Да, это вот чека, она, Юра, она к проволочке к этой крепилась. Вот она есть, тут такая дело, да? Вот так вот, смотрите, прямой эфир. Юрасик достают одну за одной. Татьяна кинооператор. На Оскара будет выдвигать Юрасика. Юра, плавными движениями, а никаких резких движений, плавными еще одна. Вот патроны. Патроны, патроны. Патроны пошли. -то... Это чей-то схрон, могу. Сказать. Да, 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 кто-то скидывал. Ну вот, Красная Армия всех сильней. Обалдеть. Да ты что? А вот еще, одна. еще одна. И еще, раз... по-моему, еще есть. Аккуратненько раскапываем. Да ты что? Вот так вот, ребята, как всегда, блин, Варфоломею, блин, коллегами везет, и коллегам повезло. Капец. Гранаты на этот раз. Ну, блин. Ай, блин, как-то так, блин. Еще одна. Баночка с тушенкой, блин. Смотрите, какая красота. Четыре уже у нас их, блин. И один патрон. Четыре и один патрон. Чикс, Вовчик, посмотри. Не вогну так в партию. Как тебе куча ручек, 20 чем-то, 23 ручки. 12 гранат, половину плугом уже посрезала, тротил высыпается, патрончик один. Но ну, тушенка стоит. Как обычно вызовем МЧС. Герой дня. И сапер Татьяна, которая помогала разминировать это дело. Таня поприсутствовала, только что вообще обалдеть. Кажется, вот там, вот там, вот там, копайте, вот там, вот там, вот там есть, есть там, есть там банка. Короче, поржали мы, сейчас его будем МЧС вызывать. Поржем опять, давай. Чикс, ну вот так вот. Юрасик меня сегодня общеголял посмотрите. Домница, наверное, да, с баночки, там ходит с тюбика что-то А то говнецо. Ух, дождем как запахло. И тротилом. Чикс. Татьяна. Татьяна. Все вот. на месте. Все на месте. У нас вот такой веселый коп, как всегда удался. Сидим, ждем полицию. Где-то полиция заблудилась, не может нас найти. Матюкаются, злые пацаны, блин. Дождь начался у нас, а полиция к нам едет. Сейчас они будут охранять его. А мы уедем. Красиво. Так что вот По так. Справедливость. Ну а что делать, блин? Цезарь, ты запомнил, тебя подсиживает, Цезарь. Повар. Твой, твой коллега теперь будет. Цезарь, я тебя жду. Будем говорить, что ты, а потом... Вот так вот. Ставим лайк. Подписываемся на хранителя парков. Тещ подписываем. Тестей подписываем. Всех подписываем. Всех подписываем. У нас все удалось. Сколько удался. У Юры монеты у меня одна. Суднища. Зато куча да, гранат. Монеты, гранаты. Все получилось. Вовчик, короче, как всегда у меня коп весело заканчивается. Как всегда, вот ребятам знакомимся. То есть, Вов, всегда так у меня выходит. Ну почему-то, я не знаю, тянет меня к этим. Подписываемся на хранителя парков.